очарование. Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное природу увидание. В багрец и золото одетые леса, в их сенях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы, и с каждой осенью я расцветаю вновь. Небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче, становился день, лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась. Ложился на поля туман, гусей крикливых караван тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши лесов сосновых, давно-давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлица горюешь, будто на часах, и медлит поминутно спится в твоих наморщенных руках. Глядишь в забытые ворота, на черный отдаленный путь, тоска, предчувствие, забота теснят твою сейчас на грудь. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой взоры. Навстречу северной авроры, звездою севера явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачное желтело. И ты печальная сидела, а нынче погляди в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце, снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена. Веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать лежанке, но знаешь, не велеть ли в санки кобылку бурую запречь? Скользя по утреннему снегу, друг милый, придадимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля пустые, леса недавно столь густые и берег милый для меня. Вот север тучи нагоняя, вдохнул, завыл, и вот сама идет волшебница зима. Пришла, рассыпалась, клоками повисла на суках дубов, легла волнистыми коврами среди полей вокруг холмов. Река с недвижною рекою сравняла пухлой пеленою. Блеснул мороз, и рады мы проказа матушки зимы. В тот год осенняя погода стояла долго во дворе. Зимы ждала, ждала природа. Снег выпал только в январе. На третью ночь, проснувшись рано, в окно увидела Татьяна поутру побелевший двор. Куртины, кровли и забор, на стеклах легкие узоры, деревья в зимнем серебре, сорок веселых на дворе и мягко устланные горы. Зимы блистательным ковром, все ярко, все бело кругом. Последняя туча рассеянной бури, одна ты несешься по ясной лазури, одна ты наводишь унылую тень, одна ты печалишь ликующий день. Ты небо недавно кругом облегала, и молния грозно тебя обвивала, и ты издавала таинственный гром, и алчную землю поила дождем. Довольно, согройся, пора миновалась, земля освежилась и буря промчалась, и ветер, лаская листочки древес, тебя с успокоенных гонит небес. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ее. Постой, отвечает ветер буйный,
Там за речкой тихоструйной есть высокая гора. В ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальный. На цепях между столбов не видать ничьих следов. Вокруг того пустого места в том гробу твоя невеста. Тут холодные ветры. Еще дуют холодные ветры и наносят утренние морозы, только что на проталинах весенних показались ранние цветочки, как из чудного царства скового, как из душистой келейки медовой. Вылетает первая пчелка, полетела по ранним цветочкам, а красной весне поразведать. Скоро ли будет гость, дорога? Скоро ли луга позеленеет? Буря мглое небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обвенчалой дорог соломой зашумит. То, как путник запоздалый, нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумокла у окна? Или дремлешь под жужжание своего веретена? Выпьем, добрая подарушка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердце будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглое небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. В чужбине свято наблюдаю родной обычай старины. На волю птичку выпускаю при светлом празднике весны. Я стал доступен утешению. За что на Бога мне роптать, когда хоть одному творению я мог свободу даровать? В те дни, когда в садах лицея я безмятежно расцветал, близ вод, сиявших в тишине, являться муза стала мне. Моя студенческая келья вдруг озарилась муза в ней. Открыла пир молодых затей, воспела детские веселья и славу нашей старины, и сердце трепетные сны. В царском селе и выглядят зеркала старых прудов. Помнят они прежних ребят, гениев прошлых веков. Время пройдет, но навсегда мы породнимся с тобой. Братство друзей будет тогда вечной нашей судьбой. Лугоморье, дуб зеленый, золотая цепь над убитом. И днем, и ночью кот ученый все ходит под себе кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там, на курьих ножках, стоит без окон, без дверей. Там лес и дол в виде неполны, там озре прихлынут волны, на берег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, придет сама с собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Друзья мои, прекрасен наш союз, он как душа, неразделим и вечен, неколебим, свободен и беспечен. Срастался он под сенью дружных муз. Куда бы нас ни бросила судьбина, и счастье куда б ни повело,
Все целый мир нам чужбина, а отечество нам царское село. Я памятник себе воздвиг, нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживет и тленье убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой и назовет меня всяк сущий в ней язык. И гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лиры пробуждал, что в мой жестокий век вославил я свободу и милость к падшим призывал. Веленью Божию, о муза, будь послушна, обиды не страшась, не требуя венца, хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспаривай глупца.